Всем привет! Вы на канале Деломастера Боится. В этом видео я расскажу, как выровнять деревянный пол с помощью плит ОСБ. Пол у нас уже старенький, покрашенный, но гнилых и проблемных участков нет. Если приложить к нему уровень, то можно увидеть, что есть небольшие зазоры. Примерно 2-3 мм. Можно, конечно, попробовать выровнять все это дело, но я этого делать не буду, так как воспользуюсь подложкой для сглаживания этих неровностей. Подложка имеет ширину 1 метр. Она с отражающим эффектом и как бы энергосберегающая, поэтому кроме выравнивающего эффекта еще будет экономия тепла. Сначала необходимо расстелить подложку по полу и прикрепить с помощью степлера небольшими скобами. Фольгированную подложку мы будем ложить блестящей стороной вверх. И отрезаем ее по длине острым ножом. Пролаживаем слой к слою плотно, так что между ними не было зазора. Нахлёст здесь не нужен. После этого рассчитываем листы ОСБ так, чтобы было меньше стыков, было больше целых листов и меньше подрезок. Обычно начинаем с дальнего угла. Укладываем лист ОСБ в угол и в случае необходимости подрезаем электролобзиком, если угол не прямой. А после этого необходимо прикрутить ОСБ к полу шурупами по дереву длиной 3 см и с шагом 30 см по периметру, а также можно по диагонали 2 раза по центру. Расстояние от края должно быть около 5 см. При закручивании следим, чтобы шляпки шурупов спрятались ниже уровня ОСБ, потому что здесь будет линолеум, и если мы их оставим, они продавят его. Нужно стараться, чтобы кромка листа ОСБ не была между досок, иначе будет гулять доска и 2 листа рядом. Затем прикладываем по диагонали листа правило или рейку и также прокручиваем шурупы с шагом 30 см. Прикручивать доски необходимо по диагонали, потому что доски, которые находятся по всей длине, постоянно будут разные, когда вы прикручиваете. Если же мы прикрутим просто крестом внутренние шурупы, то одна доска может быть играющей, и эта часть уже будет плохо зафиксирована. Будет только фиксация по этой части. Следующий лист полностью не вмещается в эту комнату, поэтому его нужно подрезать. Для этого замеряем ширину по всем точкам, по углам и переносим разметку на лист для выпиливания электролобзиком. И вырезаем лобзиком полотном с мелким зубом эту выкройку.
И ложим этот вырезанный лист на свое место. Между листами USB можно оставить небольшой зазор 1-2 мм, а можно его не оставлять. Важно, чтобы по периметру помещения был зазор примерно 5 мм между стеной и USB. Вот у меня зазор около 7 мм. Этот промежуток закроется с помощью плинтуса после накладки сюда линолеума. Мое USB имеет толщину 1 см. Конечно, хотелось взять просто потолще, но оно все дорогое, все, поэтому я обошелся наименьшими жертвами. Если вам хочется, чтобы все было идеально и у вас есть деньги, то лучше, конечно, положить толщину 20 мм. При затягивании шурупов особое внимание уделяйте, чтобы два листа были на одном уровне, потому что небольшой порожек будет затем виден на линолеуме и будет зацепляться, постоянно стираться в этом месте. Поэтому два шурупа подтягиваем или ослабляем, и в зависимости от этого выставляем одну прямую. Здесь был короче, поэтому ставим дополнительно еще один шуруп, чтобы его убрать. Вот деревянный пол выровнен с помощью OSB. Если приложить уровень или правило к полу, то можно видеть, что здесь почти перепадов нет. Может быть где-то миллиметр один. Это не критично для укладки линолеума. Листы OSB нужно ложить Т-образно, шахматно, но не рядом, чтобы 4 шва не сходились в одном месте, потому что здесь может быть потом большой люфт. Пол выровнен с помощью OSB. И теперь следующим этапом будет натяжка потолков и укладка линолеума. После линолеума мы сделаем плинтус пластиковый по периметру, и ремонт будет закончен. Вы были на канале Дело мастера боится. Смотрели видео о том, как выровнять деревянный дощатый пол с помощью OSB перед укладкой линолеума. Пишите свои замечания и комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. Будьте с нами. Всем пока!